А на этой неделе я был для них особым таким ценным персонажем. У меня был в понедельник на одно и то же время допрос в Генпрокуратуре по уголовному делу против меня. Потом я был вызван в противодействия коррупции, чтобы на меня составили протокол. И в это же время был суд, в котором одновременно против меня судятся лично Аваков и Министерство внутренних дел. Полдня просидел в суде по этому делу глава юрдепартамента Министерства за деньги государственного бюджета, они там сделали какие-то экспертизы, заплатили госпошлину, ну, короче говоря, э -э, афофиозом всего стало то, что СБУ в моем деле развозит повестки, как какая-то курьерская служба vip уровня То есть вот хотите на допрос по, -по, по делу Лещенко? Вот сейчас СБУ вам привезет повесточку. И там привозили людям, которых я в жизни видел один раз, они э -э, потом все активно в красках рассказывали мне в Фейсбуке, как к ним приходили СБУшники и какие они счастливы от контакта с украинскими спецслужбами. Конечно, это пример избирательного правосудия и месть за мою откровенно позицию по борьбе с коррупцией, по разоблачению коррупционеров в нынешней власти. Я этого делаю уже в течение многих месяцев и совершенно отчетливо на себе почувствовал весь каток репрессивной машины. И за последнюю неделю было закрыто уголовное дело Генеральной прокуратуры против меня. Я считаю, что тут нельзя никого благодарить. Наоборот, это дело было изначально незаконное, сейчас оно закрыто и на этой истории поставлена точка. Осталось только еще один эпизод. Я думаю, он скоро развалится в суде. А это все происходит очень понятно. По какой причине? При власти находятся воры. То есть, когда люди крадут, им нужно обвинить в том, что воры другие. Вот мы получили, собственно говоря, на половину президентства президента Порошенко такую вот картину, когда главные воры обвиняют других в том, что они коррупционеры. Что касается Онищенко, то это классическая коррупционная история. Такое мы наблюдали много лет назад в Украине, когда был такой премьер-министр Лазаренко, и у него был подельник Петр Кириченко. Вот они были во всех делах вместе. Сидели вместе на потоках, вместе деребанили, вместе получали откаты. И потом Кириченко половину отдавал Лазаренко. А потом их арестовали, посадили в Америку в одну камеру. И они посидели полгода вместе, я не знаю, так они там в домино играли или газеты читали, но через полгода Кириченко взял, вышел, и сказал американскому прокурору: Я хочу заложить своего сокамерника. И поэтому Лазаренко сел в тюрьму на 8 лет в американскую, а Кириченко заплатил небольшой штраф и сейчас живет с американским паспортом в кармане в Калифорнии. Вот онищенко Порошенко это такого рода история. Когда есть большой босс и есть его подручные, которые исполняли поручения по коррупционной вертикали. То, что онищенко заговорил, это на самом деле ну, очень ценный свидетель он сам является сообщником, в то же время он является частью большей системы, и главная его функция – это дать показания на того, кто его сподвигал, кто его крышевал, с кем он делился. Из того, что мы знаем на сегодня, это был целый ряд схем, которые касались, например, с, каждого, с каждой тысячи кубов, которые поставлялись на госпредприятие, откат 2000 гривен. С каждой тысячи кубов, а этих кубов миллиард, да? Кому идет откат? Он называет сегодня фамилию в интервью Киев-Пост. Не читали, нет? Та даже... фамилия Канаденко. Мы даже ее произносили. Да, вторая схема это откат 20 долларов с каждой тонны угля, который идет в Украину с ЛНР, днр Откат Каноненко. Дальше схема это так называемая бонплата. То есть миллион долларов в месяц отдавать на карманные расходы. Он говорит кому Каноненко. Кто отвечает за все судебные дела, чтобы прикрыть Анищенко его тылы Грановский. и Грановский работает в спайке сейчас у них еще есть особо ценная история это Гос... Государственное бюро расследований новый правоохранительный орган который мы создаем для того чтобы бороться с преступлениями вместо следствия в прокуратуре главный претендент на эту должность кандидат человек который работает в департаменте каноненко грановского в генеральной прокуратуре госпожа варченко вот скоро будет объявлено победителем и тогда в принципе мы получаем такую прекрасную картину монолитного саркофага власти генпрокурор кум СБУ. Демчина, первый зам, отвечает за все вопросы деликатные. Насиров налоговая прикрывает все, что нужно. Кому нужно НДС, кому нужно маски-шоу, кому нужно на таможне зеленый свет, кому нужно на таможне контейнеры стоят месяцами. Мне, кстати, недавно историю рассказали, я вообще и смеялся, и плакал. Значит, на таможне, Насировская вертикаль, приехал контейнер с тканями из Китая. Можно растаможиться в белую это долго и будет болеть голова. Можно растаможиться в черную, просто заплатить небольшой чемодан, там, пару килограмм долларов, и вопрос решен. Решил человек растаможиться в белую. Значит, его контейнер три э, месяца уже меряют ткани. Значит, меряют ткани этими сантиметрами, там у него около 40 километров ткани, и не меряют, нет ли там обмана. Оказалось, что обман есть. Значит, обманули на сантиметр с каждой стороны. Это кромка оказалась. Вот ткани, оказывается, есть кромка. И вот то, что кромку не посчитали, а она присутствует, это его штрафами сейчас будут душить. Этот человек пошел в суд, уже первую инстанцию выиграл. Надеюсь, выиграть вторую. И компания Текстильконтакт. Известно на всю страну самый большой текстильный производитель и экспортер, извините, импортер тканей в Украину. То есть, вот мерили 52 километра тканей, на, насчитали ему по сантиметру кромки нарушения. Ну, серьезная борьба с контрабандой. А в это время, если бы он занес тридцатку, то есть 30 тысяч долларов в нужный кабинет, в принципе, его контейнер был уже три месяца, и вот ткани продавались бы по всей стране, из них бы уже пошили зимнюю коллекцию одежды. А так нет, вот мерили таможенники активно его ткани. Почему он не обратился в НАБУ? Этот человек обратился в суд и выиграл первую инстанцию судебную, и надеется, что перед ним хотя бы извиняться публично на всю страну. Что касается власти э, властной вертикали, вот мы говорили уже, есть Насиров, есть... Демчина, первый зам в СБУ, человек Грановского, есть свой генпрокурор, и внутри генпрокуратуры департамент Кононенко Грановского, сейчас они еще ДБР возьмут под себя, и в принципе мы получаем неплохой такой набор полномочий для того, чтобы идти на второй срок с уверенностью в собственных силах для президента. Ну, я и так иронизирую. В то же время мы имеем еще свою центральную избирательную комиссию, там сидят кадры, которые, по-моему, их еще при Кучме назначали, они фигурируют все там в теневой бухгалтерии партии регионов, как им тоже платили онищенки тех времен и как эти люди вообще на крючке уже там, и у одних президентов были и у других там уже крема негде ставить некоторые под уголовными делами считают голоса как нужно короче говоря в центризбиркоме закрыта тема свой э, конституционный суд судьи, которые давали Януковичу карт-бланш на авторитарный режим, в 2010 году до сих пор судят в КС уже при нынешней власти. Все на крючке генпрокуратуры тоже сидят. Значит, свой глава Национального банка, свой премьер-министр и своя коалиция. Выходит, как бы, ну, на самом деле больше пенять не на кого. Поэтому нужно удивляться, когда проводятся опросы и спрашивают граждан. Уважаемые украинцы, а кто вообще у нас в стране ответственен за борьбу с коррупцией? 60%, больше половины говорят, главный человек, от которого зависит борьба с коррупцией, это президент. У него есть фамилия Порошенко. Именно Порошенко ответственен за борьбу с коррупцией в Украине. То есть, по идее, этот человек должен был сконцентрировать всю политическую волю в свои мощные кулаки и сказать, стукнуть кулаком по столу, сказать, больше никакой коррупции. С этого момента мы живем по-новому, значит, живем честно, и даже такой лозунг был у нас, жить по-новому на выборах. Мы начинаем новый отчет в нашей истории. Вместо этого появляется господин Нищенко, который рассказывает, что, оказывается, он активно содержал депутатов, платил им взятки за голосование, откатывал Центр Энерго и является символом вообще нынешней современной украинской политической коррупции. Онищенко даже прислал одно из доказательств, это смс, которую он получил от Каноненко, которая доказывает его интересы на Центрэнерго. В этой смс, которая датирована летом этого года, Каноненко и Анищенко обсуждают, как Онищенко должен закрыть свой вопрос, свои откаты перед Каноненко. Сейчас зацитирую, появится возможность такая. Одним словом, если мы говорим вообще о плане Шатун, знаете, есть такая популярная у нас в последнее время тема, то чтобы Шатун не появился, нужно сделать всего лишь одно маленькое действие. Не заниматься коррупцией. А не заниматься коррупцией, это очень накладно для собственного кармана, потому что с этих денег все и финансируется. Вот это смс -ка. Тут написано. Каноненко пишет Онищенко. Привет, инфо по Центр Энерго, в скобочках, ГАЗ. На 30 июня поставлено 3 миллиона 800 тысяч метров кубических на общую сумму 5, а не, 54 миллиона триста восемьдесят девять тысяч гривен. Когда можно будет закрыться? Ответ. Завтра я буду. Ну, вот, собственно говоря, таких у него доказательств очень много то, что он был одним из ключевых эпизодов или, так скажем, одной из ключевых звеньев цепи украинской коррупции, это уже очевидно. Но Сергей, но но то, это что... должно расследоваться в Украине. Но то, то, а что, то они что это щенка... министерство юстиции Америки, что они, они получили от него да, все, все вот эти всю эту информацию. Будем называть Значит, так. смотрите, я человек все-таки прямой и не буду кривить душой. Я думаю, да. то, что он сказал это американцам, это важно для политических последствий. Юридические последствия, ну то есть уголовно, грубо говоря, давайте говорить просто. Против Порошенко в Америке уголовного дела не будет до тех пор, пока он президент, и если он не нарушал американский закон. А нарушать американский закон он мог только в случае, если это коррупция, если эти откаты были в долларах. Я не знаю, были они в долларах, в гринах или в евро. Если эти откаты были в долларах, то все эти деньги идут через корреспондентские счета на территории США. Это одно из объяснений, почему было дело Лазаренко в Америке. Потому что он свои откаты получал с одних офшоров на другие офшоры, но в долларах. И у этих офшоров был счет в Америке. Если деньги, например, от Каноненко к Порошенко, или от Порошенко там Онищенко, они ходили в евро или в гривне, но не в долларах, тогда американский Минюст, он это внимательно все изучит. Отдадут нужным людям в Госдеп, в ЦРУ, они это разложат по полочкам, по папочкам. Когда нужно, напомнить, что у нас есть такой компромат, когда нужно, мы это используем. Напомним вам о том, что вас не чистые, вы не чисты на руку, но уголовного преследования за, без нарушения американского закона не будет. Это делает президента очень слабым для внешнего влияния, но правда такова. В то же время нет гарантии, что эта информация не попала в руки российских спецслужб. А российские спецслужбы, они могут это уже использовать совершенно с другой целью. Дестабилизация внутри страны, шантажа во время минских переговоров, для того, чтобы добиться уступок в экономическом, например, там, безопасности Украины и так далее. Тому, поэтому на сегодняшний день мы получаем на этой неделе половина президентского срока Петра Порошенко. Время подведения итогов. Что сделано за половину срока? Мы перечислили, он сконцентрировал власть в собственных руках, он имеет силовой блок под собой, кроме НАБУ полностью. Он имеет правительство все, имеет Центральный банк, имеет избирком, имеет КС, судебную вертикаль. Сейчас все суды ходят, по сути дела, дрожат, потому что они находятся в процессе реформы, а реформа все равно упирается в президента. Если президент будет в плохом настроении, то судья на должность не будет, не переназначен, не избран, там, например, в другой суд и так далее. То есть это все сейчас замкнуто на него. Концентрация власти в его руках сильная, она не такая устойчивая конструкция, как была при Януковиче, конечно же, потому что есть свободное гражданское общество, есть журналисты в интернете, которые об этом прямо говорят. Очень сильное влияние и Запада, и России на Украину. Нет такого монополизма. Но с этими полномочиями будет попытка избраться на второй срок. Я думаю, что это будет попытка, конечно, ну, очень сопровождаться сильными там, сотрясениями, потому что рейтинг-то падает, а его нужно чем-то наращивать. Для того, чтобы его наращивать, нужно находить точки, которые будут вызывать в обществе хоть какой-то отклик. Поэтому будет популизм со, там, со стороны президента, он уже начался. Будут какие-то попытки там, стравить политиков одним с другим. Будет попытка объявить охоту на ведьм, называть борцов с коррупцией коррупционерами и так дальше. То есть мы вступаем в такой период, когда, ну, по сути дела, нас будет ждать очень сильный политический шторм. И с этим вот мы пойдем все на, второй, на вторую часть президентства Петра Порошенко. Я думаю, что э, лучшее, скажем так, окно возможностей для реформы, но закончилось. Реформаторы будут уходить из правительства. У нас за последний год оттуда все ушли. Ну, смотрите, Абрамович сейчас ушел, Ерейска ушла, Павленко ушел, э, Сгуладза ушла, Деканаидза ушла. Э, по сути дела, уже никого там и не осталось из тех, кого называли реформаторами. Ну, про Саакашвили мы не будем вспоминать, потому что его, он ушел, громко хлопнул дверью люди, которые ассоциировались с реформами, они один за другим уходят из власти. Это происходит по той причине, что они себя там не видят, потому что там сейчас совершенно другая мода. Мода на то, чтобы наполнить свои карманы за тот период времени, который остался у власти. Вопрос в другом, будет ли на это общество спокойно смотреть. Потому что власть, она это общество хоть и презирает, но она его боится. Если общество будет дальше позволять воровать, то, в принципе, от, от этого соблазна, ну, знаете, очень сложно отказаться. Но если власть будет чувствовать дыхание общества в свой затылок каждую секунду, пока они находятся на своих должностях, в этих креслах, понимаете, я думаю, это будет намного сложнее. Но главное, это будет разрушать их политическую перспективу на будущее. И со временем эти люди просто будут вынуждены оставить свои должности, а потом их тепленькими примет Национальное антикоррупционное бюро. Спасибо, Сергей Лещенко.